Друзья, всем большой привет! Я рад приветствовать вас на своем канале. Сегодня хочу поделиться с вами рецептом очень простых печенья в форме грибочков. Они готовятся просто, но результат вас порадует. Для наших грибочков понадобится мука, крахмал обязательно кукурузный, яйцо, разрыхлитель масло сливочное от 82%, какао для декора и сахарная пудра. Яйцо и масло комнатной температуры. И первым делом берем в миску, отправляем наше размягченное сливочное масло. Туда же сахарную пудру. И хорошо сначала перемешиваем лопаткой, чтобы пудра не летелось по всей кухне. И дальше это будем делать при помощи миксера. Просто очень хорошо перемешать. У нас нет цели размешать его до прям белого состояния. И туда же отправляем яйцо. И также сначала маленько перемешаем лопаткой, чтобы яйцо разошлось в масляной части и потом также перемешиваем при помощи миксера. Все, эта часть нашего печенья готова. Просто еще раз все объединить лопаткой и отставляем в сторону. Далее перемешиваем все сухие ингредиенты. К муке отправляем кукурузный крахмал, разрыхлитель. И все это хорошо, сначала перемешиваем и далее будем просеивать нашу, так сказать, жидкую часть и уже при помощи рук вымешиваем тесто. Вот такое эластичное тесто получается, оно не прилипает к рукам и теперь отправляем в пищевую пленку и в холодильник на 2 часа, не менее 2 часов. Все, друзья, 2 часа прошли, тесто наше отдохнуло, маленько подморозилось, так сказать, и будем выпекать в форме, и желательно, вот, чтобы снизу тефлона было еще такой перфорированный коврик. Благо чему? Ну, он получается не прикасается непосредственно к самой форме и будет не слишком подгорать. Далее скатываем шарики. Если вы хотите чуть больше, то как у меня, они получаются где-то 30-40 граммов по весу и в количестве 12-13 штук. Можете чуть меньше. Ну, я варьирую от 35 до 40 граммов каждый шарик но используя весы чтобы они были более аккуратны и одинаковые по размеру все шарики наши скатаны и вот как я и говорил а какао и еще вот такую вот это насадка круг диаметр здесь два с половиной сантиметра и с помощью вот такой насадки будем делать в виде ножки. Если у вас нет такой острой насадки, также можно использовать любую крышку от банки. Тот же самый даже горлышко от самой банки также можно использовать. Но с крышкой он получается более аккуратным, потому что там как бы врезается и получается такой срез красивый. Все готово и отправляем в заранее разогретую духовку на 175 градусов без конвекции вверх-вниз вот на 15-18 минут сильно много не коптить все у меня готово теперь перекладываю на решетку и чтобы остыло и посмотрите какая красота получается все, теперь оставляю полностью остыть ну и все друзья мои грибочки готовы вот такая вот горочка шампиньонов получилась вроде бы вы, выглядит красиво привлекательно вот такой поблизости получается вот обратная сторона видите она не подгорела они очень мягкие и сейчас покажу какие они получаются внутри вот такие вот нежные печенья получаются вот, вот прям они очень нежные что даже как сказать, крушится в руках. Ну что, друзья, всем хорошего и всем пока.